Нам начинать не важно. Вам придется включиться и быть внимательным. Негромкие песни Маджнуна. А вот? Маджнуна. С некоторыми сокращениями читаю всего регламента. Даже от самых внешних пределов слава достигают небес, роясь вещей материи жизни. И пускай, пусть несутся, пусть и перо всю прыть, чтоб хохотало эхо, мчать без оглядки на мере. Равеносна на ощупь речь, на слух безукоризненно подробно, под просвечивающие в черные стужи снежинки строения. Доверчиво она ложится на рука, она таит в себе и тает непоправимые очертания молчания, безупречного присутствия тишины. Ее акцент не перечит. Тень от предмета, коготь вещи. Еще бы лето, еще не вечер. Точно в печи тление льнет к ноздре. Четкое впечатление, кто-то живет в дыре. Гулял по кругу, подпругу другу. Истошно дерзок, и шторм избержек подправил грешный, седай потешный. Бывало чаще, сейчас чаще жиже. Малина в роще, отрожкой свежей. Куда уж слаще, никак не ближе. Сегодня проще, ты пьяный реже. Правда, мерцание глаза, чей блеск воспринят, это твои глаза, а климат клинит. Глюки преследуют, кипящий шум, смеются, плача. Светлокарий, нежущий божьего рахат-лукум. Напоследок, как чукча на ночь, дурача. Мы занимались прорицанием деталей, испытывая эхо безразборного сияния души, как будто скрытых, неуловимо льющихся, бескостных, но не лишенных смысла и орбиты, а там и буквы с цифрами устали. В такую пору вору, в гору, взору ячеистые, неприметно свитой подробностями образов обросших. Дуб, полдень, небо, чаши, свиток. До осязания созвучий, роняемых тобою из ничто, снежинок льдистых, между тающих ноги. Тешится радостно вместо меня душа, лесная музыка ластится, нашептывает что-то, подсказывает ласковое, во след влечет до осязания. До осязания роняемых тобой уст, снежинок нежных поцелуев. Бедуины варили жемчуг, приняв его за рис, неподдельные жертвы излишеств. Смотри, смотри, СМС. Знак греха на поверхности тайны. Тягостное, заблудшее совершенство, низменный шедевр,
оскверненные формы и трепетания духа. Синеет синевое синее, чем на процесс иначе смотрит, произвол вертикали. Перегорает все. Пусть. Прежде, задолго до ухмылки черных лиц, а безошибочных на то намеков найдется перечень недюжинный, увязнешь, как будто затаит дыхание в испуге, летучая эфирная монада слова подвижным правом духа проникает, сковывает когти царицы Люцифера. С Венерой утренней, которая с Деницей восток за диском в диадеме, охота плоть ей чары смерть. И небо посреди земли встает. Это ли не дело? Не преднамеренность, не теми посягать. Со всей несметной щедростью своей и перебежками ликующего чувства силуэтом смысла сверкнула облекаемая звуком, ожила. Следи за ней, за нею, расколдована. Она вселяется, пронизывает существо души. Родная ей нужна мишень. Принадлежать кому-то хочет, не преднамеренно, не тени постигать. Участие в образе, облике, лики преодоленной немоты, непроницаемого чуда. Реликтовое излучение слова «я». В нем незаметно English «you». В нем затаившийся слог. Свет – это «ё», «ёсва». Тонкой телесности космоса, солнца звонкость знаменует собою голос днем. Он мощнее добра. Так сказал поэт, он дольше смысла. Тонкости воздуха, церемония снегопада, день, действо колокола, маятник, язык. Набег на формы укрощения мгновения. Касаясь зыбкою душой ложбин пещеры, в ущелье пространства времени, неосведомленный не просто может захворать, допустим, снежную постелью. Это что? Смертельно повелико искушение, вонзающееся когда-то в слов. Простейший образец ощупывания музыкальной ткани. Конвали – этот камень. Невинное алканье сочетание, впадание в время, бред маниакальный. По следу утренней зари, движение силы в поврежденной глине, движение драконьи, годится на дрова засохший дух.
Из молнии произрастает небо в облачении слога. Сокровенная вечность — место ее пребывания. Как слепок света — сталь ее свободы, как стержень сердца. Средоточие — свидетель. Русло голоса, неосязаемые контуры, неслышные шаги его приближения неизменны. А башка твоя — твой престол. Спасибо. Я могу продолжить.